Приветствую вас, вокалисты, на 5-м занятии вокальной системы «Твой голос». С вами Денис Барканов. Надеюсь, вы все прекрасно помните, а сейчас уже и прекрасно понимаете, что для хорошего, качественного вокального звука очень важно качественное, комфортное звукоизвлечение. Надеюсь, вы готовы к сегодняшнему уроку. Вы сделали небольшую разминку, приготовили стакан воды, сделали так, чтобы в ближайшее время ничто и никто вас не мог побеспокоить. Вы настроили свой разум на восприятие новой информации. Вы настроили свое естество на позитивный лад. Вы успокоились. Вы вспомнили о своем дыхании. Спокойный вдох, спокойный выдох. Спокойный вдох, спокойный выдох. Сохранять спокойствие – это крайне важно во время того, как вы поете. Не только потому, что дыхание и спокойствие очень сильно отображается на вашем звуке, на вашем звучании, на вашем звукоизвлечении. Но еще и это способствует успокоению перед тем, как вы выходите на сцену, перед тем, как вы заходите в студию для записи своей новой песни. Вам очень важно научиться успокаиваться и находиться в спокойном состоянии. Сегодняшнее занятие фактически полностью будет посвящено вокальному зевку и вокальному скрипу. Эти два элемента крайне важны для наработки вокальных обертонов, окраски вашего голоса. Научиться координировать работу своего вокального аппарата и развить умение пользоваться им – это еще полдела. Нужно научить наш голос быть красивым, быть плотным, быть сильным. И сегодняшнее упражнение – это первый шаг к тому, чтобы сделать ваш голос сильнее. Некоторые вокалисты жалуются на то, что у них очень слабый голос, не пробивной, не громкий. Другие, наоборот, очень сильно давят для того, чтобы добиться громкого, плотного звучания. Пора избавиться от этих проблем. Умение петь громко и тихо крайне важно для любого вокалиста. Умение пользоваться динамикой своего голоса – это один из важнейших эмоциональных элементов, которые помогут вам выразить свои эмоции в произведениях, которые вы исполняете. Петь громко и тихо. Петь на среднем уровне громкости. Уметь контролировать возможность спеть от тихого к громкому и наоборот. Все это придаст вашему звучанию шарма. Все это придаст вашему звучанию динамику. Все это сделает ваше исполнение интереснее, более динамичное, более красочное. Обертона вашего голоса от того, что вы будете пользоваться динамикой своего голоса, станут только лучше. Сегодня будет много сложных упражнений. Поэтому я вас очень прошу убедиться в том, что вы хорошенько отдохнули, что вчера вы не пели или не перезанимались, что у вас будет возможность хорошо отдохнуть завтра. Если это так, то давайте приступим. Сегодня мы будем разогревать наш голосовой аппарат с помощью приема, который называется голосовой скрип, вокальный скрип. Что такое вокальный скрип? Вспомните, как вы разговариваете утром. Кто бы мне приготовил кофе? Или сейчас чашечка кофе мне совершенно не помешает. Это расслабленный голос, достаточно в низкой тесситуре. Вы не напрягаетесь. Вы делаете простой выдох и даете вашим связкам еле соприкоснуться друг с другом.
Попробуйте сделать это. Попробуйте найти свой вокальный скрип. Сейчас вы будете петь сверху вниз. Даже не столько петь, сколько скрипеть. Это очень хорошее упражнение, я его очень люблю. Это упражнение помогает настроиться, помогает разогреть связки фактически в любой ситуации. Перед концертом или перед записью в студии. Это упражнение одно из первых, которое я делаю. Расслабленный скрип, расслабленный вокальный скрип. Не пытайтесь достать сверхнизкие ноты. Если вам сложно петь, остановитесь. Ничего страшного в этом нет. Выполняя это упражнение, не особо обращайте внимание на интонацию. Конечно же, интонация важна всегда. Но в данном случае для нас крайне важно разогреть связки и научиться делать вокальный скрип. Для того, чтобы научиться петь сверхнизкие ноты, вы должны понимать, что низкие ноты спеть или достать невозможно. Их можно выдохнуть. Дайте своим связкам просто смыкаться. На низких нотах смыкание происходит у самого основания связок. Поэтому они должны смыкаться крайне легко, крайне спокойно. Низкие ноты не поются, низкие ноты выдыхаются. Сделайте вокальный скрип, и он поможет вам понять, каким образом нужно исполнять ноты в низком регистре. Прослушайте пример, пропойте его вместе с нами, а затем включите минусовку, соответствующую этому упражнению, и отработайте его самостоятельно. Низкие ноты – это фундамент силы вашего голоса. Постарайтесь полностью расслабиться. Добавим мужской вокал. Низкие ноты не поются, они выдыхаются. Поздравляю вас, это супер низко. Следующее упражнение это «Oh yeah», а вернее «Oh yeah», сказанное крайне низко, на самых низких нотах, которые вы можете достать. Скажите это «Oh yeah» как мачо из не очень дорогого фильма или как мафиози, который считает деньги. «Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah». Попробуйте. Проскрипите это «Oh yeah». Oh yeah. Но хочу обратить ваше внимание на то, что за кажущейся простотой это упражнение достаточно сильное и мощное для наработки обертонов, для наработки красоты и звучания вашего низкого регистра. Единственное, не стоит делать это упражнение очень часто. Вообще, тренировать сверхнизкий регистр грудной не стоит чаще, чем раз в неделю. По одной простой причине, что за кажущейся простотой и легкостью низкий регистр звучит точно так же, как верхний регистр. И ваши связки работают в том же самом режиме. Но вы можете не замечать усталости, которая появляется у вас во время выполнения этих упражнений. Поэтому не стоит использовать их достаточно часто. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Но с другой стороны, позаниматься стоит.
Вы можете придумать для себя какой-нибудь стишок, там, где все буквы А и О, вы будете скрипеть на октаву ниже. Я пошел за хлебом молока купить, песню о твоей любви написал. Или что-то такое. Поэкспериментируйте, попробуйте. Главное, помните, не стоит заниматься этим упражнением больше, чем 2-3 минуты. Вокальный скрип и чистый грудной регистр звучат фактически одинаково, поэтому есть определенная тонкая грань между ними. Но вы должны понимать, что во время вокального скрипа, хотя звучат те же самые ноты, связки смыкаются несколько иначе. Скажем так, более мягко, более аккуратно или не полностью. Поэтому и получается этот скрип. Не стоит давить, спокойно. Зато, если вы научитесь скрипеть внизу, вы сможете репетировать свои переходные ноты без срывов в фальцет. Вы сможете скрипеть на всем своем диапазоне. И следующее упражнение направлено на то, чтобы развить и укрепить ваш вокальный скрип, а следовательно и низкий грудной регистр, но в тот же момент и умение петь переходные ноты. Мы будем петь сейчас упражнение на гамму, которая называется девятка. Почему она называется девятка? Потому что это 8 ступеней обычной мажорной гаммы плюс 9 ступень. Поэтому девятка. Послушайте. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Итого у нас получилась девятка. Итак, упражнение на вокальный скрип, на гамму, которая называется девятка. Это упражнение направлено на контроль линии вашего вокала. Это упражнение в дальнейшем может превратиться в прекрасную краску, которую вы потом в дальнейшем сможете использовать в своих песнях, в своих произведениях, при записи на студии или при работе на концертах. Звучит оно так. Просто выдыхайте. Просто проскрипите. Прослушайте пример, пропойте его вместе с нами, а затем включите минусовку, соответствующую этому упражнению, и отработайте его самостоятельно. Для этого примера мы выбрали женский вокал. Одна непрерывная линия. Это фундамент силы вашего голоса. Скрипите, скрипите. Хорошо. Все время работает грудной регистр.
Уловите. Только скрип. Предыдущее упражнение было сложным не столько физически, сколько ментально. Ведь понять то, что мы не поем, а просто скрипим и выдыхаем, достаточно сложно. Я вам предлагаю сделать 5-минутный перерыв, выпить воды, немножко расслабиться, расслабить свой голосовой аппарат и уже через 5 минут возвращаться и с новыми силами приступить к дальнейшей работе. Нажмите на кнопку «Пауза». Ну что, я надеюсь, вы отдохнули и готовы дальше покорять вершины вокального мастерства. Следующее упражнение – это любимое нами упражнение «Трель губами». Только в этот раз мы его будем петь крайне медленно. Сделайте звук достаточно глубоким, но без галушки. Бо-бо-бо-бо. Для чего мы будем сейчас петь очень медленно? Мы будем петь медленно для того, чтобы вы обратили внимание на то, что существует цельная линия вашего звукоизвлечения. Обратите внимание на то, чтобы нотки были продолжением друг друга, чтобы они тянулись друг за другом. Вы поете очень легованно, вы поете медленно. Вы контролируете и анализируете более точно то, что вы делаете. Для большего контроля, для большего анализа мы споем это упражнение медленнее. Проверяйте себя. Конечно же, не стоит забывать о ровной спине, о том, что голова смотрит прямо и ноты мы не достаем подбородком. Мы помним о дыхании. Не пойте выше или ниже своего комфортного диапазона. Хорошенько проанализируйте, проверьте, цельная ли у вас линия вашего звукоизвлечения. Прослушайте пример, пропойте его вместе с нами, а затем включите минусовку, соответствующую этому упражнению, и отработайте его самостоятельно. Женские голоса могут пробовать петь на октаву выше. Сохраняем глубокий звук «би». «Би». Именно этот звук нам поможет создать большую компрессию. Но трель губами, она сохраняет легкость голоса. Уловите эту грань, чтобы не передавить, не пережать, но в тот же момент, чтобы голос получался плотный. Не пойте выше своего комфортного диапазона. Сохраняем глубокий звук «б».
Держите звук B. Сохраняйте одну линию, не прерывайте звук. Не следует петь ниже своего комфортного диапазона. Уловите баланс. Звук плотный, но не пережатый. Помните, что низкие ноты не поются, а выдыхаются. А теперь давайте повторим фокус с плотностью звука. Следующее упражнение — это трель языком на гамму 1-5-3. Мы начинаем достаточно низко, но в этом упражнении крайне важно не передавить. Да, вы должны петь немножко плотнее, чем обычно, но не передавливать. Если вы чувствуете, что у вас заболело горло, или что оно стало першить, или еще какой-то дискомфорт, остановитесь. Сделайте паузу, отдохните, расслабьтесь. Попытайтесь понять, что вы делаете неправильно. Начните упражнение заново. Только начните его спокойнее, расслабленнее. Пускай ваш голос звучит не так плотно, как вам того хотелось бы. Главное, чтобы было правильное звукоизвлечение. Не передавливайте, но пойте немного плотнее, чем обычно. Прослушайте пример, пропойте его вместе с нами, а затем включите минусовку, соответствующую этому упражнению, и отработайте его самостоятельно. Женские голоса могут пробовать петь на октаву выше. Выдыхаем низкие ноты. Сохраняем одну линию звука, не прерываем ее. Держите звук, как в предыдущем упражнении. В этом упражнении очень важно не передавить. Звук должен быть плотным, но не задавленным. В этом упражнении не столь важно, как высоко вы сможете зайти. Главное, чтобы голос оставался плотный, но не пережатый.
пойте комфортно. Не пойте выше своего комфортного диапазона. Плотно, но не пережато. Пойте ровно. Не прерывайте свой голос. Главное не пережать. Не пойте ниже своего комфортного диапазона. Замечательно. Следующее упражнение – это вокальный слэп с закрытым ртом. Послушайте, как оно звучит. Это упражнение, при выполнении которого давление на связках возрастает во много-много раз. И нам нужно научиться чувствовать и управлять этим давлением, которое создает воздух на наших связках. Это упражнение – это прямая противоположность пению субтоном. Это когда много выдоха и мало смыкания связок, фактически то же, что мы делали во время вокального скрипа. Но для пения высоких нот такой прием, как субтон, не совсем подходит, потому что на высоких нотах нужно петь все достаточно плотно и компрессированно. Поэтому это упражнение нам поможет. Главное не передавить. Ведь если вы передавите, вы сделаете свой звук плоским, зажатым и некрасивым. Если у вас сейчас мягкий, с придыханием голос, то это упражнение для вас. Это упражнение научит вас добавлять компрессию в свой звук, делать более острую атаку. Из мягкого туше вы сможете сделать острую, точную атаку. Если у вас плотный, сильный голос, то это упражнение поможет вам научиться координировать и улавливать баланс. Для того, чтобы не пережать
но сделать голос более плотным, более красивым и более объемным. Главное с этим упражнением не переборщить. Прошу вас заметить, если вы очень сильно заглубляете звук и поете с галушкой, то тогда это упражнение, наверное, не для вас. Пропустите его, потому что оно вам может навредить. Если вы поете спокойно, без галушки, обратите внимание на то, что заглублять звук в этом упражнении не стоит. Сделать это упражнение достаточно легко. Вы должны петь звук B только с закрытым ртом. Закройте нос. И представьте, что вы как будто бы хотите что-то сказать под водой. Да, это смешно. Но это действенно. Представляете, что вы пытаетесь что-то сказать под водой. Это не упражнение, это просто целый кладезь. Ведь вы отработаете технику атаки, вы отработаете технику компрессии, вы попытаетесь найти необходимый баланс. Но если вы почувствуете, что это упражнение дается вам трудно, вы почувствуете какой-то некомфорт, остановитесь, отдохните. Шутить с подобного рода упражнениями я не советую. Компрессия – это штука такая, которой нужно уметь управлять. Начните постепенно, начните потихоньку, с небольшого количества этого упражнения. Потом, когда у вас начнет получаться и вы не будете передавливать, вы можете продолжить. Прослушайте пример, пропойте его вместе с нами, а затем включите минусовку, соответствующую этому упражнению, и отработайте его самостоятельно. Для этого примера мы выбрали мужской вокал. Интонации здесь не особо важны. Ведь это не пение в чистом виде. Это скорее имитация. Это управление давлением. Это координация плотности. Закрытый рот, звук B. Человеческий голос самый уникальный, самый эмоциональный, самый тонкий музыкальный инструмент во Вселенной. Но мы не воспринимаем наш голос как музыкальный инструмент. Наверное, потому что мы привыкли к его звучанию. Мы слышим человеческую речь и человеческий голос, соответственно, отовсюду. Даже от людей, которые не поют. Наш мозг не воспринимает наш голос как музыкальный инструмент. Если мы сможем перестроить наш мозг на понимании того, что наш голос – это музыкальный инструмент, мы научимся быстрее импровизировать. Мы сможем слышать наш голос как бы со стороны. Следующее упражнение – это немножко свинг. Это немножко расслабление, которое нам сейчас так необходимо. Нам нужен легкий голос. Нам нужно легкое умение им пользоваться. Подвижность, игривость. Давайте попробуем сымитировать трубу. Для того, чтобы сделать это упражнение, соедините губы, как будто бы вы пытаетесь сделать кому-то чмок, и просто спеть. Не делайте звук носовым.
Не заглубляйте. Просто делайте выдох, попытайтесь сыграть в трубу. Выполняя это упражнение, обратите внимание на то, что ритмика, к которой вы уже привыкли, несколько изменилась. Добавился так называемый свинг или шаффл. Это поможет вам немножко раскрепоститься. Это поможет убрать зажимы с вашего музыкального мышления. А еще и с учетом того, что вы сейчас будете пытаться имитировать трубу, это придаст некого шарма. Попытайтесь звучать как Луи Армстронг. Попытайтесь играть с помощью своего голоса, но на трубе. Попытайтесь немножко изменить свое мышление. Представьте, что вы не поете, а вы играете на трубе. Очень скоро вы освоитесь с этим приемом и будете его использовать достаточно часто. Вы научитесь петь с помощью этого приема громко и тихо. Вы научитесь звучать как настоящая труба. И, возможно, в следующей песне соло сыграете именно вы с помощью этого приема. Пока расслабьтесь и просто попытайтесь поймать удовольствие от того, что вы делаете. Прослушайте пример, пропойте его вместе с нами, а затем включите минусовку, соответствующую этому упражнению, и отработайте его самостоятельно. Слушаем женский вокал. Старайтесь петь как можно легче. Достаточно расслабленное упражнение. Можете немножко пританцовывать. Напрягайте шею. Слушаем мужской вокал. Играйте, старайтесь имитировать трубу. Расслабьтесь, немножко посвингуйте.
сказали, что умеете играть на трубе. Не пойте, планируйте над звуком. Ну что, у вас получилось изобразить трубу? Я надеюсь, вы не сильно устали или уже успели отдохнуть. Если еще нет, то сделайте 5-минутную паузу. Следующее упражнение – это хорошо знакомая нам полутораоктавная гамма, на которую мы будем скрипеть или петь с закрытым ртом. Единственное отличие – это то, что мы будем чередовать стаккато и легато. Выполняя это упражнение, сделайте звук зевковым, утренний. Помните про кофе? Звук должен быть такое впечатление, что вы зеваете и произносите какую-то фразу. Попробуйте сделать короткое глиссандо скрипом вверх. А теперь длинное. Так, как будто бы взлетает самолет или едет автомобиль Формула-1. А теперь попробуйте это сделать сверху вниз. Попробуйте сделать, как будто бы плачет щенок. Сделайте глиссандо снизу вверх и сверху вниз. Пройдитесь несколько раз. Головной, грудной. Если вы звучите как теленок, который просит молока, или у вас появляется фальцет, значит, добавьте немножечко компрессии, чтобы ваши связки не успели разомкнуться и сомкнуться еще раз. Чтобы они все время находились в тонусе, чтобы они все время смыкались и делали звук. Нащупайте ваш кадык. Сглотните слюну. Чувствуете, как он поднимается? А теперь, не убирая палец, сделайте то же самое глиссандо вверх, глиссандо вниз. Если кадык у вас не поднимается, как он поднимался при глотке, тогда вы чемпион. Если же нет, то тогда попытайтесь найти такое положение, при котором он будет находиться в своей нулевой позиции. В этом упражнении связки должны смыкаться легко, непринужденно. Они должны просто делать звук.
Давайте попробуем. Прослушайте пример, пропойте его вместе с нами, а затем включите минусовку, соответствующую этому упражнению, и отработайте его самостоятельно. Пойте легко, расслабленно. Держите кадык в нулевой позиции. Все ноты должны звучать одинаково. Слушаем женский вокал. Держите одну линию звука. Упражнение номер 9 звучит подобно предыдущему упражнению, за исключением того, что мы будем петь все легато. Обратите внимание на переходные ноты, которые у вас раньше не получались. Как они звучат у вас сегодня? Как вы их поете? Старайтесь сделать звук мягким. Скрипите. Прослушайте пример, пропойте его вместе с нами, а затем включите минусовку, соответствующую этому упражнению, и отработайте его самостоятельно. Следите за положением кадыка. Не передавливайте. Добавим женский вокал. Все ноты должны звучать единой линией. Следите за кадыком. Не напрягайте шею. На сегодня все. Мы с вами отлично поработали. Сделайте завтра вокальный выходной. А послезавтра вернитесь к этому уроку, пройдите его еще раз. Поймите, где вы хорошо проскрипели, а где не очень. Тренируйтесь, упражняйтесь. Все у вас получится. С вами был Денис Барканов и вокальная система «Твой голос». Увидимся скоро.